Дети читают стихи на конкурс labyrinth.ru. Стихи о весне и весенних праздниках. Морозов Егор, мне 8 лет. Я буду рассказывать стихотворение «Красивая девочка». Она косички заплела и завязала бант. Она красивая была, а я не виноват. Да я в ей слова не сказал и никогда не тронул. А тут и бант я развязал, и за косичку дернул. А у нее еще глаза, и в белых гольфах ноги. Ну невозможно, ну нельзя не встать ей на дороге. То в платье розовом с каймой, то в белом еще хуже. Ну как же мне ее водой не окатить из лужи? То прячь волос, а лба смахнет, то смотрит не мигая. Ну просто зло меня берет, зачем она такая? Ну что мне делать, как мне быть, терпеть невыносимо. Ну не могу ж я с ней дружить, придется, видно, отлупить, чтоб не была красивой.